Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармошки, баяна, хорошей, доброй песни. Здравствуйте. Сегодня мы продолжаем показывать фестивальный концерт, который прошел в селе Долгодеревенском Сосновского района. Встреча с артистами из различных уголков нашей страны прошла по инициативе Владимира Петровича Котова, главы администрации Сосновского района, и ансамбля Митрофановна, естественно. Артистов собралось очень много. Были артисты из Москвы, Санкт-Петербурга, Перми, Воронежа, Новосибирска. Мы предлагаем вашему вниманию концерт, прошедший в поселке Долгодеревенское. И прошу вас сесть поудобнее, чтобы насладиться настоящим народным искусством. Вот мне интересно, в Долгодеревенском есть любители, которые занимаются голубями? Есть? Сейчас на сцену выйдет голубятник-профессионал. Это видно сразу по усам. Выходи, выходи, иди сюда. По усам. Не все, конечно, голубятники усатые. Но он профессионал. Кстати говоря, он меня научил. Ты знаешь, говорит, чем отличается профессионал голубятников от непрофессионала? Расскажешь? Сразу, давай, да что ты. Он такой веселый парень, он с виду серьезный. А так парень ведь серьезный. Не, я не серьезно. А почему? Вот ты свистни, вот как голубей. Видели, как он свистит? Слышали? А некоторые пальчиками вот свистят. Это не настоящий голубятник. Почему? Потому что настоящего голубятника руки всегда в чем? Владимир Опарин. Больше того скажу. Человек, который сочинил очень много песен. Он меня перешагалял. Он, десятка на 2, на 3 примерно песен. Да? И эти песни поет вся Россия. Скажу честно. Прямо в очередь становится. Дай песню, дай песню. А некоторые не просят, просто берут и поют. Володя Опарин. Что бывает чаще всего. Здравствуйте, дорогие друзья. Низкий поклон вам от Западного Урала, Южному. А начну я, раз уж Геннадий Иванович продал меня с потрохами, как голубятника, но теперь надо же реабилитироваться и сказать, что я гармонист немножко. Начну с самой первой песни, песня, которая прошла после нашего знакомства с Митрофановной. Называется она «Эх, разыграйся, гармонь моя». Над рекою туман, а на травах роса, и пьянят, как дурман, соловьев голоса. Эх, разыграйся, гармония моя, звуков радости не тая, чтоб развернулась душа, как гармонь, в сердце вспыхнул огонь. И украдкой рассвет тихо в небо плывет, с петухами чуть свет красно солнце встает. Эх, разыграйся, гармония моя, звуков радости не тая, чтоб развернулась душа, как гармонь, в сердце вспыхнул огонь. Потянулся дымок по деревне с печей, где квашни запашок, где наваристых щей. Эх, разыграйся, гармония моя, звуков радости не тая, чтоб развернулась душа, как гармонь, в сердце вспыхнул огонь. Эх, разыграйся, гармония моя, звуков радости не тая, чтоб развернулась душа, как гармонь, в сердце вспыхнул огонь.
Если вы мне позволите, я хотел бы сегодня исполнить старинную казачью песню «Не для меня». Я очень люблю эту песню. Кто знает, подпевайте. Не для меня придет весна, не для меня дон разольется, и сердце девичье замьется восторгом чувств не для меня, и сердце девичье замьется восторгом чувств не для меня, не для меня текут ручьи, шумят алмазными струями, там дева с черными бровями, она растет не для меня, там дева с черными бровями, она растет не для меня, не для меня цветут цветы, распустит розовый цвет багряный, цветов сорвешь, а он завянет цветы, цветут не для меня, цветов сорвешь, а он завянет цветы, цветут не для меня, не для меня церковный звон, в кругу семья вся соберется, вино по рюмочкам польется, церковный звон не для меня. Христос воскрес, Иисус польется в день Пасхи, и он не для меня, а для меня кусок свинца, поет тело белое побьется, и кровь горячая польется, такая жизнь, брат, ждет меня, и кровь горячая польется, такая жизнь, брат, ждет меня. Ну а теперь пермская казачья. Эх, не пыли дорога! Эх, ау! Эй, эй, эй! Вдоль по бережку крутому тропка узкая идет, напоить коня гнедого добрый молодец ведет. Перед дальнею дорогой отдохнет и пускай гнедой, а печали и тревоги унесет речной водой. Эх, не пыли дорога, не бей копытом и конь, развеет грусть тревогу, а может и нам и гармонь. И лети гнедой стрелой, скачь резвый не гонять. Так лети, чтобы нас с тобою пуля не смогла догнать. Эх, не пыли дорога, не бей копытом и конь, развеет грусть тревогу, а может и нам и гармонь.
на плаху прыгнуть в воду и в огонь, снять последнюю рубаху за коня и за гармонь. Эх, не пыли дорога, не бей копытом конь, развеет грусть тревогу, поможет нам гармонь. Эх, не пыли дорога, не бей копытом конь, развеет грусть тревогу, поможет нам гармония. Ха! Владимир Опарин. А сейчас на сцену выходят красавцы-мужчины. Новосибирск. Веселуха! Добрый вечер, дорогие друзья. Большой привет вам из города Новосибирска. И с удовольствием споем вам нашински. Поехали! Ну, а вы не скупитесь на аплодисменты. Артисты любят аплодисменты. Это для нас самое дорогое. Ну что, веселуха, готовы? Готовы? Начинаем! Наша маленькая шаечка шали, шали, шали. Шали. Точно. Нашу маленькую шаечку никто не шевели. Нам хотели запретить по этой улице ходить. Хотели? Точно! Звонко песню запоем, по этой улице пройдем. Пройдем! Мы сюда пришли, приехали, не горе горевать. А зачем? Мы сюда пришли, приехали, попеть и поиграть. А еще с Митрофановной погулять! А вот она и заиграла 25 на 25. Гармошечка шуйская! А вот она и загуляла, наша молодость опять. Ну а следующую песню каждый из вас знает, поэтому подпевайте нам. Песня «Малиновка». Малиновки, заслыша голосов, припомню я забытые свидания. В три шордочки березовым мостом, над тихою речушкой без названия. Прошу тебя, час розовый, напой тихонько мне. Как дорог край березовый, малиновой заре. Как дорог край березовый, малиновой заре. А волны шли неведомо куда, и камушки у берега качали. И пела нам малиновка тогда о том, о чем напрасно мы молчали. Прошу тебя, час розовый, напой тихонько мне. Как дорог край березовый, малина
Сожжен мосток, ушла из сердца боль. Исчезла речка, вдаль умчалась юность. Но песня словно первая любовь. Малиновка опять ко мне вернулась. Прошу тебя, час розовый, напой тихонько мне. Как дорог край березовый, малиновой заре. Как дорог край березовый, малиновой заре. Ну а сейчас для вас поет народная артистка Новосибирской области Светлана Багалей. Ах, судьба моя, судьба. 11 лет уже на сцене вместе с веселухой. Никто нас в церкви не венчал, но вся душа горит в огне. Зачем, казак, ты в степь умчал на вороном своем коне? Зачем ты встретился со мной, когда в году коня поил? Зачем чубатой красотой казачки сердце покорил? Ах, судьба моя, судьба, ах, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Зачем бросать цветы? Зачем? Мое полночное окно. Зачем всех лучше в мире ты? Как солнце свет, когда темно. Зачем желанный ты такой? Как синий глаз вешний дом. Зачем в станице за тобой казачки ходят табуном? Ах, судьба моя, судьба, ах, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Спроси, бедой разлукой не грозя, ни в чем винить, не позабыть, не разлюбить тебя нельзя. Зачем, скачив ты на коня, умчал позорный рассвет? Ни у тебя, ни у меня ах, судьба моя, судьба, ах, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Еще разок вместе. Ах, судьба моя,
А гармошка не печалит, гармошечка поет. В танцах огонь разжигает, тепло от гармошки идет. Поет гармонь удалая, разговоры ведет по душам, звенит, сердца утешая, в переулках поет по ночам. И боль от разлуки уходит, и в сердце вспыхнет огонь. Слышатся милые звуки, хорошо, что играет гармонь. Ах, зачем так душа замирала, отзываясь на ложный огонь? Ах, зачем эта песня звучала? Лучше б ты не играла гармонь. Лучше б ты, лучше б ты не играла гармонь. Лучше б ты не играла гармонь. Ах, зачем те слова говорились, и тянулась к ладони ладонь? Ах, зачем так сердца наши бились? Лучше б ты не играла гармонь. Лучше б ты, лучше б ты не играла гармонь. Ах, зачем предсказанием разлуки затуманилась лунная соль? Ах, зачем оживали те звуки? Лучше б ты не играла гармонь. Лучше б ты, лучше б ты не играла гармонь. Хорошо, что играла гармонь. Играй, гармонь, любимая, играй на все лады, ничем не заменимая, как в зной глоток воды. Продолжение концерта вы увидите в следующей передаче. А пока пишите нам письма, адрес очень простой. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». До новых встреч!